Більше 20 різновидностей кави зможуть скуштувати віничани на День Європи біля фонтану, що на Майдані Незалежності працюватиме кавове містечко. Там для усіх бажаючих проведуть майстер-клас приготування цього напою. Деякі секрети нам сьогодні розповіла експерт з кави Юлія Головчук. На День Європи ми приготували класну програму. И научим Винича, как правильно готовить и как употреблять кофе и напитки на его основе. Для начала мы приготовим эспрессо. Эспрессо – это способ приготовления кофе, при котором мы берем 8-9 грамм кофе на 30-35 мл воды. Эспрессо – это основа в основном любых кофейных напитков. Ну, чтобы приготовить его, нам для начала нужно качественная кофейная смесь. Мы берем зерна и сейчас мы их перемолим зерна нужно молоть под каждый способ заваривания по-разному, потому что кофе себя может проявлять со всеми иными образом. Для эспрессо нам понадобится средний помол. После того, как мы смололи кофе, мы берем вот холдер, в него мы будем засыпать наш молотый кофе для того, чтобы приготовить эспрессо. Мы его должны вытереть на насухо. Мы засыпаем кофе. Я готовлю на две порции. Мы засыпали, Кофе нужно разровнять, чтобы поверхность была ровная. И мы берем вот такой же срой, который называется темпер. Ним мы должны для начала выровнять кофейную таблетку, чтобы она была ровная. После этого нужно немножко ее прижать. Мы сливаем воду, чтобы температура, которая воды здесь, и с температурой должна быть одинаковая. Для приготовления эспрессо будет идеальное время приготовления 25-30 секунд. Если кофе протекает меньше, чем 25 секунд, он будет недоваренный и он будет как бы никакой. А если больше, чем 30 секунд кофе будет горел. Наш эспрессо готов. Мы его подаем в специальных керамических чашках Демитасе. Они идут объемом 75 миллилитров. Они идут в правильной формы для подачи эспрессо. Дно у них тоньше и ближе к верху она расширяется, чтобы держать температуру эспрессо. И когда мы готовим эспрессо, чашка предварительно идет подогретой. Также мы проведем мастер-класс по приготовлению капучино с использованием техники латарт. Латарт – это искусство рисования молоком на кофейной пенке. Для этого нам понадобится эспрессо, который вы уже, надеюсь, научились готовить, и молоко с битой пар. Мы берем молоко обязательно холодное, чтобы его было намного легче спить. Этим мы упрощаем себе задачу мы прогреваем молоко приблизительно до температуры 60-65 градусов. Берем молоко, уже молочную пенку и эспрессо наш Сначала мы должны сделать однородную текстуру и смешать эспрессо с молоком. Потом мы ведем, делаем одно сердце, потом второе подталкивая его, чтобы третье и четвертое делаем как бы круг и подсекаем, как на рыбалке. Это ми нарисовали базовую базову фігуру тюльпан, состоящую из із чотирьох сердець. это более детально ми вам покажемо і розкажемо на День Европы 19 мая чотирнадцять 14.00. Приходіть, будем рады вас. видеть. скуштувати каву та взяти участь у майстер-класах. вінничани зможуть у кавовому містечку. Вона знаходитиметься ось тут біля фонтану, що на майдані незалежності. Роман Гах Олег Літвінцев, телеканал Віта.